Окончательно и бесповоротно приветствую вас, друзья. У аппарата Зоди на аппарате Life is Strange. Жизнь страшная штука, так что запасайтесь булками, готовьте лимонад, а мы поговорим с нашим другом Уорреном. Hey, Warren. Are you okay? You look thoughtful yet confused. Maxwell Silverhammer. Perfect timing. I need help with this chemical experiment. Asking me for help means you're screwed. Мы не ученые. A bit of potassium or sodium. It's up to you to decide, Dr. Max. А смотря к чему добавить-то? Ты случайно не цианистый калий хочешь сделать, а? Ну ладно, пускай будет калий. I'm not sure why you're letting me decide your fate, but go potassium. Potassium it shall be. If this works, you get a free hug. Weird science. Понятно, неправильно. Ну, мы знаем, друзья, что уже нужно делать. Ты можешь побыстрее? Во. Hey, Warren. Maxwell, so... Asking me... Have that... Натрий. I have a... Стоп, нет, много калия. Godium. Погнатрий. Godium? That's the worst pun I've ever heard. Yet Max has spoken. Sodium it is. Я хотел выбрать много калия, блин. Damn, zip, nothing, nada. Окей. Hey, Warren. Maxwell, so... Asking... Have that... Много калия. I actually think you should use a lot of potassium. I mean, a shitload. See? Look at that smile. You're going to become a scientist yet. Let's do this thing. Да, с такими способностями мы могли... Ох, сколько экспериментов провести, друзья. Ох. She blinded me with science. Давайте поговорим. Yes! That was a blast! But let's keep it a professional secret. Cool? Yes! That was a blast! But... Let's keep it a professional secret. Понятно, вот и весь разговор. Что ж, идем на занятия, что ли? Excuse me, Max. Can you come over here? Вот так и знал, не спросил, он там стоит и ждет. Is everything okay? Just between you and me, I'm worried about Kate Marsh. That's no secret. Word on the street is that you and Kate had a little confrontation with our security chief yesterday. Неважно. Not exactly. Never mind. Sorry. I have to go and work on my photo. You can talk to me anytime. And Max, can I talk to you about Kate? I assume you know about this viral video? Ну, началось. И что теперь? Кейт напугана. Kate is freaked out by all of this. She can't do homework while she's being tormented on a daily basis. What if Kate brought this on herself? She means well, but maybe she doth protest too much. She seems like she's holding back the truth. Have you talked to her? Да, я с ней говорила. Yes, I talked to her this morning. She needs friends and support now. I just don't want Kate Marsh to become the next Rachel Amber. Rachel Amber? What does she have to do with Kate? With all her missing persons posters around, it's hard not to think of her. I miss Rachel too. But think about yourself, Max. Principal Wells told me about what you said happened in the bathroom. Nathan Prescott. It did happen. Nathan Prescott had a gun in the girls' bathroom yesterday. This is a serious accusation, Max. So you don't believe me? I would never make something like this up. I hope so, Max. But it's easy to point fingers. If Mr. Madsen claims you might be a pot dealer as he did, should I believe him? Listen, should I... Excuse me, Max. Hello? Yes? Hold on. I have to take this, so just go into class and I'll be there soon. Yes. Hmm? Может быть, послушать? Что-то я ему не доверяю. Что-то ему не доверяю. Ну, послушать мы ничего не можем. Стоп. Mm-hmm.
Okay, I'll do that. По-моему, на него давят. Я даже подозреваю, кто. Может ли быть, что он ручная собачка семьи Преситов, а? Так, брось сам трубку. Yes. Hmm? Sure, okay. Listen. Понятно, друзья, это все будет по кругу. Я думал, возможно, если мы дождемся, пока он бросит трубку, что-то будет. Что здесь есть? Плакат Стелла. Поговорить мы с ней не можем. Дэнни. Дэнни. Waiting to drop Dana after Hayden gets his paparazzi on. You look like ass. Окей. Алиса, сфоткаем тебя. Почему бы не показать ей фотографию, которую мы сделали? Блин, мы могли сфоткать. Так, одну фотку мы уже пропустили. Две фотки мы, друзья, уже пропустили. По крайней мере, одну точно. Мы могли сфоткать, когда на капоте автомобиля с пистолетом вверх лежала Хлоя. Просто в небо целилась. А я пропустил этот момент почему-то. Итак, появилась информация о Фрэнке. Видимо, это уже все персонажи, которые будут в этой игре открыты. Либо постепенно появится новая страница. Я никогда не забуду Фрэнка, потому что он первый и последний человек, на которого я навела ствол. Как Хлоя могла связаться с этим наркоторговцем? Странности начались, когда я впервые увидела его на свалке, угрожающем Хлое. Но еще больше меня шокировал его вид. Я ожидал увидеть какого-нибудь наркомана-деревенщину с дробовиком, но он был больше похож на тролля из мусорного бака. Думаю, он увидел нас, когда я использовал свои способности, чтобы развлечь Хлою. Он не был похож на серийного убийцу, но его вид говорил об обратном. Я чувствовала, как волосы поднялись дыбом. Он требовал от Хлои свой долг, поэтому бить не собирался. Но рисковать я не хотела, так что да, я угрожала ему пистолетом Дэвида. Смешно. К счастью, никто из нас не кончил, как в «Бешеных псах». И я поняла, быть может, Фрэнк Бауэрс не такой страшный, как мне казалось. Но я не хочу еще когда-либо видеть рядом с ним Хлою. Он носил один из браслетов Рэйчел, и хз по каким причинам. Сомневаюсь, что Хлоя будет еще тусоваться с ним, но сейчас он наш главный подозреваемый. Появилась, да, новая заметочка. Какую мы читали последние, друзья? Понятно. И когда казалось, что страннее уже быть не может, Хлоя перевела меня в свое секретное убежище. Городской свалке. Для Хэллоуина в самый раз. Кладбище ржавеющих и гниющих автомобилей и бытовой техники Аркадия Бэй. Современная антиутопия. Но вместо того, чтобы снимать классное фото, я вместе с Хлоей баловалась с оружием. Потом заявился какой-то мужик, которому Хлоя должна денег. Жуткий чел по имени Фрэнк. Он требовал вернуть долг. Он выглядел не так, как обычный ростовщик. Сильно меня напугал, но и сам он был неспокоен. До сих пор не пойму, как моя лучшая подруга умудрилась связаться с таким мудаком. И я чуть не застрелила его. Он угрожал мне ножом. Все было словно во сне. Я даже не помню, как целилась в него. Мой палец просто нажал на курок. Слава богу, пистолет был разряжен. Я могла бы отмотать время, но моя голова так болела. Кто знает, вряд ли моя способность будет со мной на всю жизнь. Я практически ничего о ней не знаю, как она работает или как долго она будет работать. Так что нельзя полагать, что я всегда смогу отматывать время. Но пистолет я больше в руки не возьму. После всех этих скандалов и интриг мы решили прогуляться по рельсам в лесу. Мы хотели слышать лишь пение птиц и звуки природы. Я до сих пор не могла прийти в себя из-за нашего неприятного знакомства с Фрэнком. И несмотря на то, что Хлоя выглядела вполне спокойной, я видела, что она тоже была напугана.
Она все рассказала мне о Фрэнке, и теперь я поняла, почему Хлоя наезжала на Нейтана. Как жутко, что та девчонка, с которой мы вместе в детстве смотрели губку Боба, в итоге докатилась до такой жизни. Но я все равно рада, что она снова со мной, и что мы проводим время вместе. Наверное, лежать на рельсах и болтать о жизни было не самым лучшим решением, так как нога Хлои застряла в них прямо в тот момент, когда приближался чертов поезд. И, конечно же, я решила сделать снимок для своего портфолио. И потом у меня снова было видение с торнадо. Я словно чувствовала, как небо раскалывается на части. Моя голова была готова взорваться в любой момент, прямо как в сканерах в фильме из 80-х. И мое видение также внезапно оборвалось, как и началось. Никак не могу поверить в то, что это видение обозначает или не обозначает. А потом я услышала крики Хлои. У меня кровь в жилах застыла. Ее нога застряла в чертовых рельсах, и по закону подлости к нам сразу же начал приближаться поезд. Я нереально гордилась собой за то, что придумала весьма радикальный, если не разрушительный, способ спасти Хлою. Опять. Но если мой дневник попадет не в те руки, пусть это останется нашим с ней секретом. Вот так вот. Наше утреннее приключение закончилось. Хлоя высадила меня в академии. Она была такой милой и сказала, что это была лучшая неделя в ее жизни, несмотря ни на что. И это так здорово. Хлоя в самом деле считает нас покорителями мира. Но что, если бы я не смогла воспользоваться своей способностью, чтобы вытащить ее с путей? Хлое стоит закатить губу, да и мне тоже. Поговорим с Алисой. Окей. Ты наш чувак. Хайден, поговорим с тобой. I'm kind of doing something now, Max. Да, я тоже занялся бы такой девочкой с удовольствием. No time to talk, Max. Posing in progress. А можно я тоже попозирую? Пропустите меня, я тоже хочу позировать. Опа. Так вот, меня фоткайте. Do you think Max will be pissed we're sitting at her desk? Oh, I'm sure she'll report us to the principal. Like I give a fuck. Чуваки, да мне насрать, сидите на унитазе. Or she'll run Mr. Like he gives a shit. Like anybody does. No time to talk, Max. Our Max progress. Max is such a little... Shh, I think she can hear us. Сидите на здоровье. Так, компьютер мы можем включить? Ну, окей. Что дальше? По-моему, мы здесь все уже смотрели, друзья. Разве нет? Камеру, да, эту видели. Пройти мы туда не можем. Ну что ж. Ладно, свистни, когда говоришь. Я пойду пока посмотрю, что мы здесь могли сфоткать. Помнится, какие-то стекляшки вроде как могли сфоткать мы. Вещи для химии. Их мы сфоткать не можем. С Вороном поговорить. Yes! That was a blast! Нет. But let's keep it a professional secret. Cool? Чтобы сфоткать... Странно. Давайте посмотрим. Так вот, колбы просто получается. У нас видны колбы, но они здесь везде есть, но нам не позволяют их сфоткать. Какой дождь идет, а? Прямо-таки ливень. Ну вот, к примеру, колбы две. Не они? Почему же нельзя сфоткать, а? И вот тоже. Bring me the brain, Igor. Nope. Не знаю, друзья, что сфоткать здесь. I wish I could bring a mini Warren with me to my science exams. Вперед в будущее. Академия Блэквелл верит, что будущее поколение мечтателей должны знать как науку, так и искусство, чтобы развить свои таланты и знания. Наш факультет и учебный план – одни из самых разнообразных в мире. Ваше будущее начинается здесь.
И все-таки, что же нам сделать? Эй, успею я туда забежать, когда дверь откроется? А, дверь сквозь меня прошла. Я решил схитрить, пробежать. Так-то дверь не открывается. Ну, давай, пошли урок проводить. Черт. Но я не хочу разговаривать ни с Викторией, ни с Нейтаном. Блин, ну что же мне делать, а? Ладно. Поговорим. Better be quiet, Victoria. We have a master snitch and liar here. And paparazzi. I want that photo whore, or I get nasty. Прям сейчас разбежалась. Oh, burn! Max is so fearless when she has backup. Right. Can I sit at my table now? Don't get cocky. This isn't over. Ну-ну. In fact, shit's just starting, Max. Ну-ну. Assholes. Еще посмотрим, кто будет смеяться последним. Okay, why is David taking photos of Kate? Now this is so wrong and weird. Что-то не так с ним. Может быть, встать и пойти посмотреть, проследить? Больше мы, в принципе, ничего сделать-то и не можем, а? Не можем мы встать. Придется ждать. What up, Max? Hey, Warren. I saw Kate earlier and her eyes were puffy from crying. Kate has a lot on her plate. I didn't know what to say, and she didn't tell me anything. Okay, I know you love me, but if you're not in this class, beat it. Everybody else, please sit down. Maybe I'll see you later. We have a lot to cover today, and so little time as usual. I see all the usual suspects here. Anybody seen Kate Marsh? I think everybody has seen Kate Marsh by now. She's not feeling good. Sounds like you're giggling about a video gone viral. Maybe it involves a student? It's cool that Mr. Jefferson published his own little book of photo tips. Or a friend? I wonder how it would feel to have false images of yourself shot out all over the world for people to judge. Давайте порисуем. Usually, people need something to judge, so they never take a good look at themselves. We can thank... В чем твоя проблема? Перевод, что ты вылупился. Reality ну, тоже подходит, в принципе. In the end... We can only blame ourselves for participating. I guess Kate will miss class now. Speaking of participation, I'm worried about her. There are a few souls here who have yet to enter a photo in the contest. Like Max Caulfield, for example. Who I know can't wait to enter, right? I'm sure you read the syllabus like it was a Harry Potter book, so you must know today we're studying chiaroscuro. That beautiful word about the contrast between light and dark. The shadow play that gives photography such visual power. It's basic yin and yang. Black and white images are effective precisely because of their contrast. Although we don't technically see in mind. Yo! Some crazy shit is going down at the girl's dorm! Zachary, do not come into my class like that ever again. Listen, everybody remain seated. Офигенный ты преподаватель, я смотрю. Тебя офигенно слушаются. На твоем месте все получили бы не зачет по экзаменам по будущим после такого. Я понял же, друзья, что происходит. Об этом я вам, друзья, и говорил. Кейт Марш собирается покончить с собой наверняка. Кейт! Посмотрите на этих ублюдков, они снимают. Блин, нет. She can't die. She can't. Мы не можем так далеко отматывать время. I have to try something. I won't be able to rewind again and again. Ну что мы сможем сделать-то, а? И что теперь? Воу. Только не говорите, что мы можем теперь еще и останавливать время. Охренеть. Keep going, Max. You can do it. Быстрее, быстрее.
быстрее. Вау, как красиво, посмотрите, птичка в полете застыла, прям капли все дождя. Офигеть, разработчики вообще молодцы, просто молодцы. Посмотрите, как красиво сделали. Эти ублюдки, хоть бы кто-то попытался ей помочь, хоть бы кто-то. Неужели Дэвид Мэтсон все-таки хотел помочь ей? Посмотрите, он хотел ей помочь. Единственный из всей этой толпы, этих ублюдков, которые тупо стояли и смотрели, как человек сейчас умрет. А что мы можем сделать сейчас? Войти внутрь? На крышу подняться? Да. Если мы успеем, надеюсь, мы сможем как можно дольше продержать время в таком виде, в восстановленном виде. Yes. Давай же, Макс. От тебя зависит жизнь. Я понимаю, Кейт, как тебе сейчас тяжело, но все же. Не надо этого делать, пожалуйста. Из-за кого-то ты не должна погибать. What are you doing here, Max? Stop! Don't come near me! Not now. It won't work. I don't have any power. Now I have to do this by myself. Max, seriously, don't come near me. I will jump. Okay, okay. I'm right here. Kate, please. Oh, Max, I know you want to help me. I love that you stepped up to David, but it doesn't matter now. Nothing matters. Ты важна, и не только мне. You matter, and not just to me. I do want to believe that. Kate, your life is still yours. And we can get through this together. Let me help. You are such a liar. You wanted to help by ignoring my phone call? Я думал, это был Уоррен. I thought it was Warren. He's been blowing up my phone ever since I gave him my number. So obviously you're all good with ignoring your friends, like me. So who cares if Kate lives or dies? I do. Just step back and listen to me. Kate, please trust me. Come stand by me, okay? I can help you now. I know I can. This morning I erased the web link to the video. It was written on the shower room mirror. Are you serious? Thank you so much. The fact that you don't care about that video and would come up here to stop me means a lot. В этом замешан... Тебя накачали наркотой. В этом замешан Нейтан, в общем. Давайте скажем ей про Нейтана. Like I said this morning, I think Nathan is involved. I just need time to prove it. And I have a way with time. You sound so persuasive, Max. Only. Kate, I believe you. Will you believe me? Please. You don't have to do this. Max, I'm in a nightmare and I can't wake up. Unless I put myself to sleep. Then everybody at Blackwell can post pics of my body. Morty on the internet forever. No wonder they call it a web. Nothing can ever get out. Like my video. I wish I could go back in time and erase everything. Не опускай руки. Kate, this is our chance to beat the bullies. That's the only way we can win against them. Can we really, Max? I don't believe in miracles anymore either. Now I do. You're part of the reason why. If you come down with me, I can tell you more. You're such a good person, Max. Even if you're full of crap. But I'll come with you. You're my friend. Forever. Can we hug on it? No. Nobody cares about me. Nobody. А как же твоя мать? What about your mother, Kate? You'll destroy her. She doesn't care about a video. She loves you. You don't know my mother at all. She already thinks Satan has me on the fast track to hell. Let's prove it. Нет, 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 нет! Уже способность нужно использовать свою. Неужели мы не смогли? Неужели мы все-таки не смогли? Блин, как же жалко.
I know this isn't pleasant for any of us, but we have to go over what happened before Miss Marsh, before she did what she did. Officer Barry will be taking notes for the official police inquiry. I'm sure you'll give him your full cooperation. Such a tragedy. But there must be a reason for everything. We need to find out why Kate Marsh would be driven to such desperate action. As principal of Blackwell Academy, I take my duties seriously. I take the well-being of every student more seriously. What happened today should never happen in a hall of wisdom and knowledge. Mr. Madsen, as our head of security here, those roof doors should always be locked. That's just standard operating procedure. They were not, and that is indeed your responsibility. Mr. Jefferson, I know you can't be expected to know what your students are going through, but Kate has assisted you in class, so you should have known something was amiss. Mr. Prescott, since you are responsible for the Vortex Club parties, and since Miss Marsh did attend your last party, you'll have to answer some more questions. Miss Caulfield, why exactly were you on the roof with Kate Marsh? А ты не понимаешь, did she tell you her plan? Or anything at all? Please, tell us everything. О, я расскажу. Нейтан накачал ее. All I know is that Kate was at a party and Nathan dosed her. She got wasted and kissed some boys on a viral video without a clue. I dosed her? Without a clue. Have you seen the video? Whatever. Kate was loaded and You're playing a liar. The field. You told Kate you took her to the emergency room. I said I was going to take her to the ER. She sobered up eventually. Bullshit! Something happened to her and you know it. How about we talk about you waving a gun in the girl's hey, bathroom? That's total slander. I could sue you and this school so fast! I already have a personal lawyer. Careful, Mr. Prescott. I have been told of this alleged gun incident, and I have to admit that the video in question was sent to me by multiple sources. Including me. And since Mr. Prescott does appear prominently in the video and was responsible for the party, I have no choice but to suspend him until further notice. Whatever. See you in court. Excuse me. I think Max and Nathan need a break before we grill them further. A friend and fellow student is dead. They don't need this forum right now. Yes, I'm kind of devastated right now. I'd like to be with my family. All right, Miss Caulfield, please sign here to confirm what you've told us. I'll continue this investigation from there. My head is killing me, but I think I can use my power again. То есть мы можем сейчас изменить что-либо, либо подписать то, что мы сказали, либо изменить. Не будем мы ничего менять. Мы обвиняем Нейтана. Подписываем заявление. Но на ее месте я сначала прочитал бы, что там написано на этой бумажке, перед тем, как свою закорлючку ставить. Well, I think we know less now than when we started. We'll be assisting the police with further inquiries. I know this has been a stressful day. I wish I had the power to change it all for the better. So thank you for coming in. Я думаю, друзья, события изменить было нельзя, и в любом бы случае, что бы мы ни сделали, Кейт погибла бы. Трагическая серия у нас получилась, очень такого не люблю я, таких трагических событий. Как же мне жалко Кейт. Довели ее до самоубийства, ублюдки. It's like it wasn't even real. Watching her drop like a weight. I really thought I could save her. Like a superhero. Come on, Max. Do not for a second blame yourself. Kate was on that roof for her reasons, not yours. My hand just reached out. Stop it. You were the only one with balls enough to run to the roof. You were the only one who cared. Yeah, I sure made a big fucking difference. Maybe if more people cared, better people than me. You're the best person around. Warren, I screwed up today. That makes no logical sense. Warren,
I don't mean to sound weird, but there's something ominous going on at Blackwell. Today proves that. And I'm working on proof that Kate Marsh is connected to Rachel Amber. Somehow. Along with Nathan and Mr. Madsen. I'm not a big conspiracy guy, but I wouldn't doubt it. Nathan did scare me yesterday, and Madsen is a straight-up dickhead. So, what do you think is really happening? Не знаю я, Уоррен. What the hell is this? Понятия не имею. The weather confirms this weird day. Что? Затмение? I feel that chill. Офигеть, солнечное затмение. Eclipse scheduled today. I would know. I would. Ребята, что-то происходит, реально происходит. I believe you, Warren. I believe anything this week. Вангую, что это конец второго эпизода, друзья. Ох, происходит нечто странное и страшное. Что же мы будем делать с торнадо, друзья? Ведь еще пару дней и все. Этот город будет стерт с лица земли. По-моему, все-таки Дэвид не такой плохой человек, как я вначале подумал. Возможно, у него действительно были причины следить за Кейт. А вот с тобой что-то не так, Джефферсон. Что-то тут нечисто. Попробуем, друзья, разобраться, в чем дело. И каково у тебя на душе, а, чувак? Тебе приятно? Ты не просто помучил человека. Из-за тебя человек погиб. И из-за Виктории. Ну, в принципе, я, допустим, даже не знаю, как с Фрэнком поступают. То есть, с одной стороны, друзья, я не могу заранее сказать, что он там плохой человек. И так далее. Враг народа, в общем. Ну, просто он с нами... Немного неправильно поступил. Я не хотел отдавать ему пистолет, у меня не было выбора. Был бы другой выбор какой-то, чтобы оставить оружие при себе и не стрелять в него. Я бы с удовольствием выбрал. У меня не было причины, чтобы в него выстрелить, если честно. Да, он просто хотел получить обратно свой долг, то есть по справедливости и по-честному. Но при этом он хотел забрать оружие. Опять-таки, ну, само собой, нет соединения. На этом компьютере у меня соединения нет, друзья. Итак, вот наши выборы, что мы посоветовали сделать и так далее. Обвинили мы Нейтана, опять-таки. Подождите, можно было спасти Кейт? Блин, можно было спасти Кейт? Офигеть, я думал, неужели это по-настоящему так и должно было быть, такой трагизм, то есть Кейт в любом случае погибла бы. Нет, Кейт можно было спасти, блин, ну мы просто... У нас не было возможности перемотать время обратно, то есть изменить свое решение, ну никак мы бы уже не смогли. Блин, как паршиво, вот то, что мы не смогли ее спасти. Ну хоть эта игра все равно на душе, знаете, как-то вот паршиво, блин, ну... Так это неприятно, друзья. Кстати, в прошлой серии, в прошлый раз, точнее, хотел сказать, после прошлого эпизода, после его окончания, я не показал вам вот эту страницу, я о ней не знал тогда. Еще потом только заметил ее. То есть мы
Мы здесь отмечаем, скажем так, что мы могли сделать и сделали из того, что мы могли просто сделать из таких необязательных вещей. Ну, к примеру, там вот. Вы стерли. Почему не отмечено, что мы стерли ссылку на видео Кейт? Может быть, потому что это уже ни на что не повлияет, так как она погибла. Вы написали сообщение. Просто в будущем, возможно, эти выборы также повлияют на что-то. Что ж, друзья, спасибо вам большое за просмотр. Следующий эпизод мы начнем уже с следующей серии. Не забывайте подписываться на канал и ставить пальцы вверх. Как обычно, с вами был Зоди. Удачи, друзья, и встретимся в следующем видео. Пока-пока!